И сегодня я пришла в лес. Так, сейчас я иду по непонятно чему. Я хочу за какое-то дерево. Но не знаю. Вообще этот лес даже на Google карте нет. Вообще его. Я не знаю, просто шла на стадион, шла, потом вдруг раз вижу лес. Я думаю, ну я же знаю. Я даже по Google карте проверила, как он тут появился. Ребята, сейчас включусь. Ребята, короче, кого-то увидела, не знаю, я просто скрываюсь. Вот это вот сюда. Слушайте, звук. Все равно убегать куда-нибудь. Ребята, я даже посмотрела в обычном лесу. Вроде бы возможно, я думала, позвонить, но тут невозможно. Как бы более такое людное место, но людей я тут не вижу. Вот. Я как бы вышла в такое более людное место, но понимаете, я не вышла никуда. Я опять заблудилась. Я хожу, не понимаю, где тут вот. Вокруг моя местность. Убедились? Ребят, я к вам так получилось, я не знаю, что мне делать. Вот, никого вообще нету, понимаете? Хотя это реальное место, там, где могут быть люди. Ай, да достали кусать, кому же вы меня не кусали? Ребята, помогите, вот вокруг моя местность. Ну. Подождите, мне кажется, я тут уже была, это проходила, вот. Вот это проходила, ну, вот этот куст я помню. Вот это вот все проходило. Блин, я походу опять заблудилась. Куда мне идти, я не знаю. Если интересно, береза. Кстати, да, неудивительно, то, что там в лесу немного косит траву, потому что она там подросла. Если что, немножко совсем, потому что дядя уже уходит, вот. Теперь нет, я заблудилась точно. Я не знаю, куда я попала. Вот это вот я не проходила. Вот что я только из живого нашла. Веселое развлечение, пока мне кто-нибудь не дойдет, отрывать березы. Ой, муравьи, пойдем-ка отсюда. Отрывать березы, эти корки. Ребята, тут нашла какую-то надпись. Я не знаю, кто это написал, но посмотрите. Если вам не особо видно, вот, тут есть реально надпись. Вот. Сейчас я попробую вам показать, но что-то не знаю, получится это или нет. Вот, тут есть реально надпись. Подождите, это вообще где? Не, ну реально, ребят, вот. Не, сейчас... Не беспокойтесь. Ребята, вот смотрите, куда-то застряла. Непонятно куда, в лес. Там куча травы, если что, это средний лес, но тут возможно реально будет. Но там где-то много. Google карта. Да, я нашла. Ну, тут, наверное, был дом какой-то, но тут, правда, остатки немного есть. Ну, с этой горкой я даже не хочу катиться. Ребята, она, конечно, очень чистая. Ну, я не буду на ней кататься, короче. Я не знаю, где мне добыть интернет, но тут вообще непонятно что. Мне надо найти людей и хотя бы одного человека надо спросить. Ребята, куда-то пошла. Ой, крапивка, уходим отсюда. О, я кого-то... Здравствуйте, а вы случайно не от этого, куда-то тут дома рядом? Нет, я не с этого дома. А вы не знаете, как пройти из леса этого? Нет, я ничего не знаю, я не отсюда. А вы вообще тут живете? Не,
далеко живу. В Москве? Да. Ну, то есть вы тут еще не видели людей? Нет, пока не видел еще. Спасибо, до свидания. Короче, ребята, я встретила москвича. Ну да. Блин, а как мне пробраться к какому-то городу? Ребят, если тут остановлюсь, что я знаю уже, где буду ночевать. Да, это не шутки. Ладно, чуть попозже, может быть, поночую. Ребята, я, кажется, заметил людей. Сейчас побегу к ним спрашивать. Здравствуйте, а вы не знаете, как выйти из этого леса? Нет, не знаю. А вы из какого города Санкт-Петербурга? Санкт-Петербурга. Понятно. Просто я встречалась с Москвы, тоже не знаю. Нет, А вот никого не видел? не, никого не видел. Ладно, спасибо, до свидания. Да, нет. А, кстати, вы подписаны на мой канал? Нет. Подписывайтесь. Хорошо, обязательно. Хорошо. Опять никого не встретил что-то. Не знает никто. Походу мне надо тут ночевать, пока мои друзья не придут. Или хотя бы вообще кто-нибудь придет, потому что я тут хожу, брожу, уже не знаю сколько, но тут очень много. Вот я выбрал шалаш. О, я все вижу. Здравствуйте. А вы из какого города? Здравствуйте, из Санкт-Петербурга. Не, ну правда. Ага. Смоленска. Со Смоленска. Вы не знаете, как пройти из этого леса? Знаю, прямо и направо. О, спасибо. А прямо сюда и направо, да? Да, Спасибо. пожалуйста. А, вы подписаны на мой канал? Нет, Подпишись. обязательно. Пока. Ладно, ребята, мне сказали прямо и направо. Ну, ладно, пойду прямо и направо. Посмотрим, вы меня куда-нибудь или нет, или обманул. Ну, ребят, пока я вижу только вот это. И вот это. Ну, тут уже люди, да, ходят побольше. Тут люди есть. Ура, ребята, я реально вышла. Видите, я вышла. Все. Вот. Если вам понравился этот ролик, подписывайтесь, ставьте лайки. И скажем подписчикам, вы подходите к нам, мы фоткаться и приглашать ролики. Пока! А, кстати, в следующем видео мы снимем очень интересное видео, так что подписывайтесь, чтобы не пропустить. Пока!